Здравствуйте. Я играю относительно недавно. Ник в игре Wildcat можно просто кошка. Наконец попала в хорошую гильдию, которая помогла мне разобраться в игре. И захотелось сделать обзор на колоду Дня Святого Валентина 2021 года. Я колоду специально не тянула. Мастер достался мне в подарок от вернувшегося игрока, а ультрагерой из дополнительных акций за 300 самоцветов. Поэтому могу составить впечатление из первых рук. Хотя сложилось оно не сразу. Герои неоднозначные. Судя по событию, мало кто ими обзавелся и, соответственно, смог их оценить. Однако у них есть потенциал, который может пригодиться с будущими или даже прошлыми колодами. Первый недостаток, который бросился всем в глаза, это долгий откат в целых 5 ходов. При этом усиления, позволяющие мощно бить, недоступны в первый ход и в пятый, то есть 2 хода получаются пустые, как минимум. Второй недостаток – некому постоянно генерировать камни. Мастер, Парис, должен наложить баф, чтобы насыпалось поле усиленных камней 6 уровня на следующий ход, но если противник сразу умрет, то камней не будет. Основной герой события, Гектор, генерирует камни за счет бафа на себе, который также длится 3 хода при откате в 5. Но этих камней немного, и на первом ходу в любом случае мы остаемся с пустыми руками. Мало того, если заполнить все слоты реликвий оружием события, камней зачастую не хватает, чтобы сразу произошло крушение 2 столбцов и наши герои зарядились. Поэтому герой поддержки Елена с зарядкой в 5 камней, то есть 1 столбец, и откатом в 1 ход просто необходим. Но он не спасает те самые пустые 2 хода, и даже в первый не всегда. Отсюда вывод. Колоду необходимо смешивать с другими героями. Упрямые сирены, усилитель хаотичных убийц – хороший выбор, но у меня их не было. А у старого ультрагероя из коллекции, который снимал донимающий эту колоду на боссах Хаос, откат в 5 ходов. Поэтому я обзавелась шабашом восстания, что, на мой взгляд, является неправильным переводом, точнее, было бы восставшее сборище, которое также чистит героев с откатом в 3 хода и обладает неплохим усилением урона для себя. Также в этой колоде новыми красками заиграли ночные вестники, колода прошлого события с командирами воды. Они генерируют столько усиленных камней 6 уровня, сколько накопилось зарядов знамения, которые начисляются за каждый отхил. А при том, что ультрагерой Елена Троянская пассивно хилит каждый ход от каждого удара, получается, что за 1 ход у ночных вестников накапливается по 5 зарядов знамения. Если же у вас есть и совершенный герой, и ультракарта, то по 10. А при наличии совершенного героя и ультракарты ночных вестников по 10 на каждый. То есть к следующему применению навыка вы получите 60 усиленных камней 6 уровня минимум. Один мой товарищ по клану с 2 ультрами Мвези и 1 вестниками накапливал огромное количество зарядов на боссах и потом с 1 хода их убивал, получая множители в районе 800 или 1000 даже. При такой динамике сама колода после события оказывается мало применима целиком и потому не рекомендуется как основная колода водных командиров. Везде, где есть несколько волн, то есть на войне, в кампании, крестовом походе, экспедиции, ограниченность всего 2 генерящими камнями дебафами на 5 ходов делает колоду бесполезной. Мало того, если в войне или на карте противник умрет от первого же удара, то дебаф не сработает и камни не сгенерятся. Получается, способность Париса или совершенного героя троянских любовников вообще пропадет впустую. Остаются только различные боссы. Но о карелиумных в испытаниях легенд с их сбросом заряда каждый ход можно забыть. Мы же помним, что камни генерить некому. Однако, как минимум, ультрагерой Елена Троянская станет неплохим усилителем к любой другой колоде водных командиров. 200% урона, в отличие от атаки, не так уж мало. При том, что она также очень неплохо пассивно восстанавливает команду каждый ход. Немаловажно, ее отхил не боится заглушения камней и токсина, а также могущий сбить основной навык слабости, а боится только дремоты. Также, если поставить ее в колоду ночных вестников, они станут намного мощнее, многократно заваливая все поле усиленными камнями 6 уровня каждые 3 хода. Так что, если у вас в конце сезона останутся монеты на одного героя,
Она станет достойным кандидатом к рассмотрению в качестве отличной поддержки к вашей основной колоде. Если вам понравился обзор, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Пока ничего не обещаю, но возможно продолжение.